И мы вернемся к нашему гостевому блоку. Адже у нас в гостях Сергій Зарецький, екс-депутат Сердонецької міської ради. Здравствуйте. доброго дня. Сергію, доброго дня. Доброго вечора. вечір. Добрий. Да. Останній сьогодні відбувся пікет обласної прокуратури. За, за що був цей пікет? Чому він відбувався? Ну пікет очень рідко бувають за що чаще всього проти чого. Це винуждена міра. На этот пикет сподвигла нас бездеятельность, а в некоторых случаях и такая заангажированность прокуратуры и следственных органов Северодонецка и нашей области. Речь идет о деле уголовном, о котором уже несколько раз мы рассказывали. Но суть этого вопроса такая, что уже более как полгода назад, в день тишины перед выборами мэра города Северодонецка, состоялся акция партии «Наш край» в ДК «Культуры». И руководитель партии Сергей Владимирович Шахов остался недоволен тем, что не все приветствовали агитацию в День тишины, которая запрещена законом. Он нашел повод, ну, нашел возможность мне угрожать прямо там в присутствии людей. И угрозы сводились к тому, что я тебя посажу в тюрьму. Ты будешь сидеть, вот что бы это мне не стоило, ты будешь сидеть. Я не отнесся серьезно к угрозам, но прошло немного времени, я понял, что так и да, я могу сидеть, да. То есть появился человек спустя более чем сутки, который указал, что его кто-то избил. Потом этих кто-то оказалось уже двое. Потом показались свидетели. Свидетели – это связанные люди этого же Сергея Владимировича Шахова. Это его пресс-секретарь, защищал его адвокат сразу же этих всех потерпевших. И несмотря на то, что их показания не удерживали никакой критики, дело все росло и пухло. И вот теперь уже по прошествии стольких месяцев дело готовят для передачи в суд с обвинением меня, а также моего хорошего знакомого, товарища и известного многим в городе активиста семейка Виталия. Вот если вы знаете, у нас есть такой 75-й микрорайон, его называют еще лучшим двором города Северодонецка. Вот в этом дворе все, что отличает его от обыкновенной такой, знаете, обыденности, такой городской нашей, такой вот не всегда ухоженности, радикально отличает. Все это сделал Семейка своими руками или за свои деньги. То есть это действительно лучший двор города. Вот, допустим, сегодня в пятницу, пока мы сейчас идет эфир, у них крутят кино. Уже шестой сезон подряд Виталий Семейка крутит каждый вечер кино. Вот, бесплатно збирається весь двор сусідніх дворів, і вот это, я и этот, я, мой товарищ стали об'єктами вот этих політичних политических преследований. Вначале нам було це все как бы забавно, может, слегка. Но вот тепер дошли до пікетів. у нас mm -hmm. є на прямому телефонному зв'язку Сергій Шахов, депутат Сіродонецької міської ради. Сергію, доброго вечора. Вітаю, ось, власне, як ви можете прокоментувати таку ситуацію. что стосовно господина Зарецкого, который сегодня находится в студии, действительно, если он преступник, но я не знаю, что он сотворил в э, процесс э, выборов, а я знаю, что он сотворил в процесс уже э, после выборов. Он реально предал весь город Северодонецк. Вместе с Зарецким, вместе с Грачевой. Я могу их называть, я писал на себя много раз в газете и так далее и тому подобное. Действительно, все эти люди грабят сегодня город. Сегодня в городе катастрофическая ситуация с золотом мусора. Как и в Львове произошла ситуация, я говорю, экологическая катастрофа. Сегодня в транспорте троллейбусном, за который голосовал господин Завецкий, поднимают приезд до 2 гривен. А я думаю, что в утковских э, так званых маршрутках будет до 5 гривен. Еще полнейшее ограбление в строительстве города. Выделены на крыше миллионы денег, которые, с которых берут и сейчас откаты. И вот сидит человек сейчас не краснее, о чем-то говорит, что его кто-то там преследует. Если виноват по закону, отвечай. Не виноват, не отвечай. Я думаю, что правоохранительные органы разберутся там во всех уголовных делах, а их 13 уголовных дел по отношению Григория Пригебы, Гудкова, некого депутата от УПО-блока. Не все в Опоблоке плохие. Но есть люди, которые просто манипулируют, сделали свет городской депутатов своими рабами, платят деньги и опять-таки город. Может быть, покраснее сейчас господин Зарецкий, я это не интересует. Нас интересует Сегодня в наш край нагадали. И после помогите. И мы им помогли. Пусть объяснит эту ситуацию. И вот за это надо этих негодяев всех до единого судить. Я думаю, так оно и будет. Пане Сергее, вам есть чем відповісти, прокоментувати? Ну, конечно. Мы только что услышали всем знакомую нам риторику. То есть, вроде бы, депутат, не депутат, за кого-то голосовал, опять а миллионы кто-то украл, шахов всем помог. Я вам скажу одну. Ну вот время вот таких политиков, оно уже на исходе. Все увидели и наелись вот этих вот таких, знаете, когда-то он агитировал за колбасу по 2,20, когда-то помороженное по 20 копеек. Все эти ролики, полный интернет этих роликов. Последние выборы даются ему все дороже и дороже. Приходится просто раздавать людям деньги. О чем, в принципе, в интернете там это информации миллион. И мы доносили это до правоохранительных органов и так дальше. Ну, тогда что-то не сложилось. Я думаю, время придет и даст оценку всем событиям, которые происходили. Касательно меня лично. Я считаю, что уголовные преследования, которые реально формируются с пустого места, под угрозами Шахова, я не знаю, каким образом он заинтересовал людей, которые ну, почему-то из очевидных вещей закрывают глаза на очевидные вещи, на нашу непричастность никаким событиям. Он пытается сейчас подменить понятие пригиба. А то при чем тут пригиба сейчас? Сейчас я пришел к вам объяснить ситуацию, и горожанам, наверное, интересно, что происходит вот здесь сейчас в студии. Поэтому предлагаю популистские обещания убрать, если кто-то накормил 20 человек, слава Богу, пускай завтра накормит 200 человек или 2000 человек и потратит немного денег на благое дело, чем на подкуп избирателей или на какие-то вот услуги каким-то людям, которые будут формировать непонятные и нечестные дела. Займитесь конструктивом, Сергей Владимирович, давно пора бросить вашу риторику, она не приносит вам ни морального, ни политического удовлетворения. Переходите в позитив. Хотите работать, работайте. Давайте помогать городу не только словами. Стаханов нам здесь не нужен, у нас свой город. Мы рады здесь видеть всех и переселенцев, и перемещенных лиц, как бы мы их ни называли. Как вы себя считаете, я не знаю кем. Ну, хотите, помогайте и работайте. Нет, отойдите и не мешайте городской власти исполнять свои обязанности. Пане Сергею, мы хотели вообще еще почути ваш комментарий вот, с приводу пикета прокуратуры, который был сегодня. Я извиняюсь, я не знаю, какой был пикет возле прокуратуры. Ту возле... Да, проводят пикеты возле прокуратуры. Я знаю одно, что справедливость есть, есть и все уголовные дела, которые были возбуждены против преступников, которые захватили город преступным путем. Голосующих было на выборах 35 тысяч, если я не ошибаюсь. А 24 депутатишки в городском совете решили принять решение снять мэра, за которого проголосовало 17 тысяч человек. Так вот, партия на шкаф выдвигала фурмана Юрия Анатольевича. И мы никогда не поддерживали Казакова. Но закон должен быть. И мы отстояли позицию в судах и вернули законное кресло городского голову. И вот сегодня Валентин Казаков обязан будет навести в городе порядок всем заместителям городского головы, который, в принципе, входил в эту семерку и э, господин Зарецкий, который грабил и до сих пор продолжает наш город. Уже не депутат, уже не ни мэр, никакой власти этот человек, самозванец, не относится. И так будет с каждым, кто нарушил закон в городе Северодонецке. В нашей стране мы будем отстаивать позицию каждого гражданина. И, и уверен что мы наведем порядок и с транспортом в городе Северодонецке, и социальным поезд в городе будет. 24 льготные категории пассажиров должны ездить бесплатно. Также мы наведем порядок в системе ЖКХ. Да, пусть у нас сегодня демократических сил мало, потому что такие, как Зарецкий, есть перебежчиками купленные тушки за копейки Будкова, которые он платит, в принципе. Я не знаю, за что можно было продать свою школу, сидя здесь в студии. Хочу не вас... объяснить людям. Я думаю, что вот эти человек, который выходил в факулатуре ровно... Можно вас перебить на секунду? ...с тысячами людей, которые выйдут против социаль... социального коллапса, который есть в Семердонецке. Социальный транспорт практически отсутствует. Сегодня Паны дети бросили на произвол судьбы. Сегодня они планируют льготы, мы даем одиночкам. Детей войны бросили на произвол опять-таки. А Супруга отсутствует. Она 85% уничтожена.

Пане Сергію, ми хотіли б, щоб ви прокоментували ще трички. Ось пан Зарецький казав, що ви особисто... Щас, щас, щас. Не чую, не чую. А Ось пан Зарецький нашій студії тільки що сказав, що ви обіцяли його особисто посадити, якщо я все правильно зрозуміла. Як ви можете це прокоментувати? Чи це правда? Я ніколи не перехожу і ніколи не дозволю собі, вот так сказати, він Это... не достойний того, що я щось йому говорив, розумієте? Сергей, вам слово. Ну, видите, эфир у вас довольно интересный сегодня получается. Я скажу следующее. За меня скажут те свидетели, те десятки людей, которые это слышали неоднократно. И этот товарищ, вы видите его риторику. Я не понимаю, про что он говорит. Вы вообще про наш город говорите, Сергей Владимирович. У нас коллапс. У нас нет льготных перевозок никаких, у нас люди ходят пешком. У нас что у нас происходит? Вы выйдете на улицу или приедете к нам хотя бы, я не знаю, в город, в страну. Где вы находитесь? Опять где-то, наверное, за большой границей. То есть спуститесь к людям, придите, посмотрите, поговорите с людьми. Но не надо это допускать истерию. То есть истерия неосновательная. Ну, это, это когда заканчиваются аргументы. Что касательно э, угроз, да, угрозы жизни были, здоровью были, и вот эти вот посадки были. Об этом написаны мной заявления. И пройдет еще немного времени, поверьте, в том числе Сергею Владимировичу, наверное, придется или извиняться, или доказывать свою правоту в суде. У нас государство равноправно, и кто там достоин с ним общаться или недостоин, об этом уже будет говорить в суде товарищ или не товарищ нам этот Шахов. Я просто призываю прекратить вот эту риторику, понимаете, нагнетание ну, из ничего. Есть факты, скажите. Нет фактов, тогда промолчите. А вот это, до да завтра будет такое, завтра будет такое. Какое? Мы уже слышали и в газетах читали, десятки газет раздавали нам на всех остановках, кричали, что все, завтра не будут ходить троллейбусы. Но я выхожу, троллейбусы ходят. Понимаете? И вот эта вся истерия, она ни к чему. Тем более в зоне АТО, когда люди только начинают привыкать к мирной жизни. Требовать и контролировать власть нужно. Но ненавидеть власть, это глупо. Ведь мы же ее выбрали, люди выбирают их, этих людей. Поэтому ну, дайте людям работать. Сергей Шахов, как вы относитесь к заявлению к прозвучавшему только что заявлению Зарецкого, что свидетель это ваш человек. Так ли это? Можете вы это прокомментировать? Сейчас господин Зарецкий реально хочет избежать наказания. Это способ защиты его такой, да? Причем в студии чего-то там рассказывать. Пусть господин Зарецкий скажет, почему тушь и и депутаты этого блока не проголосовали за решение, подачи решения от Юрия Фурмана, от, от фракции «Наш край» по тепловому обеспечению, по счетчикам бесплатным, по воде, по газу, по электричеству, которые должны ставить, в принципе, чиновники. Они люди должны по 30 тысяч гривен выкидывать за счетчик. Почему реально это негодяи? Не проголосовали за понижение цен в аптеках социальных, за социальных лекарств, за социальный хлеб. Почему не проголосовали? Пусть сейчас объяснит а это в студии. Реально сейчас Сергей Зарецкий принял форму защиты через какие-то там непонятные обвинения, заявления. Я уверен, что закон, все-таки закон, справедливость существует как реально они хотели усидеть одним задом задницей на двух стульях и быть и депутатом и замом городского головы. Приняв решение снять Валентина Казакова, назначили самозванцем Гришка Приеба и семерых заместителей. Ну, прошло три месяца. Закон раздавал, Семерых заместителей уже сегодня нет. Осталось, насколько мне известно. Сегодня я в городе занимаюсь также еще раз хочу уточнить, социальным транспортом, социальными аптеками, социальным хлебом. И дай бог, чтобы у нас это получилось и оказались зимой с огромными трифами, с огромными платежками. Я также буду этим заниматься именно как депутат городского совета. А вам, господин Зарецкий, я бы посоветовал прийти и реально признаться во всем, где там следователя, прокуратуру, о том, как вы помогли Гудкову захватить власть в городе, и Сьогодні улыбаясь в до студії. Повірте, уливка раскал, она реально нікому не нужна. Ви, пожалуйста, покайтесь людьми. Вам надатися в каждую квартиру і прощення у кожного сівердачаніна. Спасибо, Дякую вам, пане Сергій, за коментар. Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас на прямому телефонному зв'язку був Сергій Шахов, депутат Сердонецької міської ради. Ось власне з такими коментарями. Ну, и... я могу немножко, там еще прозвучало пару вопросов ко мне, но мне придется их прокомментировать коротко. А, давайте мы немножечко повернемся до пикету. Ну, нас... реплика, но как бы покаяться там и так дальше. коротко, Очень кратко, очень кратко, да. Смотрите, значит, все, почти много из того, что говорит Сергей Владимирович Шахов, на практике просто водный пузырь. Просто вот это колбаса по 2,20, мороженое по 20 копеек, социальный хлеб. Была такая инициатива. Давайте социальный хлеб. А где социальные пекарни? Где социальная мука? Мы будем ли платить пекарям зарплату? Будем ли платить за электричество? Нет никакого расчета, нет никакой программы. Он просто выходит и говорит, я вам дам социальный хлеб. Давайте примем решение на сессии. Я вам дам социальные лекарства. Это что, зеленка, что ли? Ну, то есть, понимаете, под это нет серьезно проработанной программы им самим. И ему это не надо. Он пользуется вот такими шаблонами. Сделал шаблон социальный хлеб. Бабушки, хотите социальный хлеб? Это вот я шахов вам сделаю. А как ты сделаешь? Что? Предложи расчет. Покажи людей, экономическое обоснование. И я уверен, Горсовет поддержал бы инициативу. А вот этот популизм, мы уже 25 лет рассказываем, как мы будем жить хорошо, что надо сделать, а люди живут все хуже и хуже. Поэтому нам это, ну, нам это не такое невоспринимаемое такое отношение к делу. Я вас слушаю. У нас есть небольшое видео с пикета, который відбувався. Ось как вы можете это прокомментировать, что происходит? Видим, что стоят люди с плакатами. Невиновны. То есть, э, по факту, я вот так понимаю, пикет проходил в э, защиту вас, по факту, и э, против вот этих э, обвинений. Да, совершенно верно. Кто, вы знаете людей, которые пришли вас поддерживать? Да, многих из них я знаю. В отличие от э, Шахова, который э, знать не знает своих бабушек, которые там получают то шампанское, то какие-то вознаграждения от него и так дальше, здесь стоят люди, которым я и семейка Виталий не безразличны. Почему их здесь мало? А не было цели собирать толпу. Понимаете, в тот момент, когда мы стояли здесь с пикетом, проезжала колонна украинской техники и я понимаю в сторону передовой. То есть мы сейчас живем в очень опасное время. Сейчас в принципе не время для выяснения вот этих вот. Этого не должно было быть. И мы вышли сейчас таким, но ну, очень маленьким заставом не для того, чтобы показать, какие мы сильные, могучие, а просто чтобы привлечь внимание, что это дело есть, что общественность за ним следит, что здесь не сойдет по-тихому, не подойдут здесь, ну не пройдут договорники вот эти. И все. Конечно, людей могло быть там и сотни, и две, и три, а может и тысяча. Но, но цели такой, как таковой, там нет. То есть мы не пытаемся Сорвать работу прокуратуры или чего-то еще? Мы настроены конструктивно и знаем, что правда будет за нами? И Сергей Владимирович я бы не советовал вмешиваться ни в прокуратуру работы, ни в следствия и так дальше. Бросайте ваши эти методы. Оставьте их на -то давно. Надо было бросить и перейти к конструктиву. А то, что вы говорите про теплосчетчики и без вас есть инвестиционная программа, принята на ТЭЦ, которая будет э, позволять счетчики устанавливать во всех домах, без вашего на то участие. А почему ну, и самой сегодня цей. Почему именно этот день вы выбрали? Если дело уже довольно долго длится, почему действительно именно сегодня? Ну, понимаете, дело проходит разные этапы. И в определенный мы не воспринимали его всерьез. Когда-то Сергей Владимирович говорил, что это дело пустяковое не будет, раздуто. Потом появляться стали свидетели. Он же не ответил на вопрос, почему свидетель Катя Погребняк, которая с ним со Стахановой, пресс-секретарь, выступила свидетелем сразу же по этому делу на следующий день. Оказывается, десятки милиционеров и сотни людей, которые стояли, не слышали криков избиваемого, как, как бы избиваемого, а стахановский э, адвокат э, тут оказался, стахановская э, пресс-секретарь, свидетель, то есть как-то так, знаете, все вот складывается, что только вот они, а мы вроде глухие тут все, северодонецкие, мы не слышим, а они слышат. Какой у них слух там особенно у этих стахановчан, я не понимаю. Ну вот, вот так. То есть сегодня, а почему сегодня? Потому что дело подходит к определенному этапу. И, к сожалению, следствие, возможно, при давлении прокуратуры, возможно, торопилось его закончить. Мы же хотим всесторонне показать, потому что наша правота нам очевидна. Только лишь если не дорасследовав это дело, не учтя наши доводы защиты, можно только тогда получить ну, действительно обвинительный приговор в мою и Семейко сторону. Поэтому мы и хотим, и обратился, и слава богу, э, исполняющий обязанности прокурора сейчас, но ну, я не буду уже по фамилиям, он нас принял, выслушал, и он ну, обещал объективно подойти к рассмотрению дела. То есть, ну давайте смотреть на факты. Я сейчас верю только фактам. Понимаете? Поэтому э, было такое время выбрано для того, чтобы показать, что не надо торопиться. Вы прокуратура, мы надеемся на то, что вы политически не заангажированы, что вы никому там не в ни у кого, как говорится, никому вы не должны кого-то сажать. Вы просто должны объективно посмотреть на доказательства и решить. Вот та вот подозрение, называемое э, на ихнем сленге пидозра, ускорение злочину семейка Изарецким, вот она сама уже, этот статус, он... Э, ненормален, потому что под него нет правовой базы. Так можно было обвинить вас или вас, или еще кого-то, вахтера с того ДК культуры. То есть нет никаких доказательств, Говорит, что Зарецкий подозревается, семейка подозревается. Пресс-секретарь Шахова утверждает, что она меня видела, все. А он мне сам видео есть, я бы принес к вам в студию, ну, в следующий раз, может быть, не дай бог. Я принесу, где он стоит и угрожает мне, что я тебя посажу. Ну, так что еще нам нужно? Вы Сказала, что дело уже подходит до своего конца, а чем оно вам загрожает? Негативные и позитивные последствия этой дела? Я вам объясню, зачем это делается. Во-первых, статья, по которой нас подозревают, э, обвиняют, могут обвинить, она подразумевает до 4 лет тюрьмы. То есть, ну, это достаточно серьезный срок. У меня трое детей, семейка ждет четвертого ребенка сейчас в семье и так дальше. И мы всю жизнь прожили честно, не воровали, э, никого не избивали, э, не не ну старались, по крайней мере, не нарушать законы, пока это получалось, не для того, чтобы какой-то приезжий э, гастролер здесь э, ломал нашу биографию и чернил перед северночанами. Вы слышите эту вот, риторику? Он предатель, он меня предал. Так, Сергей если бы я мог вас предать, я бы вас, честно, и предал бы, потому что, слава богу, ни копейки я у вас не взял. Я только помогал вашей партии, к сожалению, на определенном начальном этапе э, проявить себя на выборах, о чем сразу же и пожалел. И вы об этом знаете. Поэтому говорить о том, что кто-то предал кого-то, это как минимум некорректно. Таких людей ну, держать рядом не хочется. Не то, что там предавать, не предавать. Ну. То есть я не работник его, никакой я его не обещал, ничего. С чего это он решил, что я должен с ним идти за руку? Мне его методы вот этого ведения деятельности, они мне чужды, как и многим северодонецким политикам. Именно поэтому не смогли собрать демократическое большинство серьезное. Именно потому, что Сергей Владимирович сказал, или будет по-моему, или никак. Ну, такое. То есть все заигрались, знаете, жизнь идет, город ждет перемен, а вот такие вот люди, они вот будут играть до последнего судьбами людей. И это неприятно. Как, по вашему мнению, долго еще продлится этот судовой процесс? Ну, еще пока не судовой, mm -hmm. но процесс. Ну, знаете, как бы на всю воля следователя, прокурора и так дальше. Мы видим, что для объективного рассмотрения, ну, как минимум, надо месяц, полтора-два, потому что много свидетелей э, наши адвокаты хотят опросить, а их не опрашивают. Понимаете, свидетели. У нас есть видео, которое на данный момент еще никак не смогли к материалам дела э, это прикрепить, которое объясняет всю позицию. Но если есть видео о том, что мы не находились в том месте, что мы в том месте, в другом месте были, то есть э, на лицо факты нашей невиновности, они очевидны. Да и все работники, если следов... у меня третий следователь меняется за вот это дело, третий следователь. То есть это один отказался, второй отказался, нашли третью женщину, очень хорошо к ней отношусь. Ну так сказать, в кавычках, хорошо. Вот, ну, такие год до пенсии, больная мать и так дальше. Они знают, на что давить, что она э, не сможет, как бы вот. Но, ну, слава богу, поменялся сейчас и начальник следственного отдела. И вот сейчас областной прокурор э, придет новый, который может по-новому посмотреть. А может нет, ну, посмотрим, время покажет. Мы готовы отстоять свою правоту. Ну, вот а эти пакеты, вы планируете их продолживать, продовжувати? Чи це був одиничний такий випадок? Адже ви сами сказали, что зараз не час для цього. Конечно, это не средство э, пикет, как постоянно средство выражения своего мнения. Это, понимаете, это крайняя форма протеста. Ну можно сказать отчаяние, когда мы видим, что мы э, не можем в законный способ сейчас нас все дальше и дальше затягивает в эту мясорубку правосудия. хотя в принципе изначально все понимают, что мы там оказались благодаря вот таким вот э, паникерам, который звонил. Понимаете? Поэтому мы не хотим туда залазить, это нормально. Вот такая форма предложили наши знакомые. А что вы молчите? Давайте мы поддержим. Я говорю, ну если вы готовы поддержать, выйдите. Там были члены моей семьи, там мой ребенок, жена моя. А что плохого? Ну эти люди нас знают и в быту, и в работе, и они ну, видят, что эти вещи несовместимы там, с избиениями какими-то. Поэтому я рад, что нас поддержало небольшое количество людей. Я ни через соцсети не обращался, ни через какие-то призывы там прийти. Ну, на данный момент это не нужно. Если будет дело усугубляться, тогда ну, мы попросим. Пан Сергей, а чи вы видите то коррупционную складову ось у этой ситуации, у той справе? Ну, понимаете, коррупция, она бывает разная. Она бывает денежная, она бывает политическая, она бывает социальная. Какая угодно бывает коррупция, и если принимаются решения в пользу одной стороны и без учета интересов другой, в какой-то мере, значит, это явление есть. К сожалению. То есть мы будем разбираться. Пока точка не поставлена, пока дело это, ну, считаю, позорное, не передано в суд, самое время исследовать все доказательства по этому делу. Ну вот мы просим только об одном. Посмотрите на наши доказательства нашей невиновности. И все. Если они посмотрят, очевидные для нас вещи будут очевидными и для прокуратуры, и для следствия. Мы просим только о том. Ну так. Спасибо вам большое. Я напоминаю вам, дорогие телезрители, что у нас в гостях был Сергей Зарецкий, с которым мы общались о пикете э, по поводу. Под, под зданием прокуратуры по поводу невиновности. Э, No, это важно, уже... Ми сьогодні почули такі дві думки: і вашу, і пану Ша... пана шахова. Uh, Дякуємо за те, що ви були з нами. Розказали свою точку зору та поділилися своїми думками. Спасибо, Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. До